Все, я сдаюсь. Сейчас мы его в больницу повезем, а тебя в тюрьму на пожизненно. Итак, меня попросили вылечить этого бандита, и это странно. Почему меня? Хотя может быть это совпадение. Или они хотят, чтобы я сделал то же самое, что и с Вовой. Короче, мне не удалось его вылечить, видимо взорвало его знатно. Ну да ладно, с вами был Ценитель, подпишитесь плиз, всем пока.